Пишут, что царица говорит, что сегодня скинули молотки. Ребят, скиньте все молотки, которые есть у вас, пожалуйста. Перчатка нам нужна. Погнали, семья, все стучим. Скиньте все сейчас молотки. Скиньте все молотки, которые есть. А, побить, а что? Семья, стучи. Вообще, стоять, коровы так не ходят, слышь? Так я не достану! Мои проблемы, что ли? Что это за трава? Пускай идет, пускай идет. А что это за трава? Подожди, потом поймет. Пускай идет. А что такое? Что это за трава? О, это трава, от которой все чешется. Яся, ты дура. Яся, это трава, от которой аллергическая реакция чесотки. Гасим, гасим! Ай, блядь! Все! Ехать! Дай испытание. Фу, блядь. Фу, блядь, отак тобі, щоб ти від мене від'їбалася. Я дивлюсь, то папа зараз. Я буду всіх блока, 1200 людей. Ребята, все стучим, нас 800 человек. Вы где ваши лайки? Это плющ. А що це? Смех заразительный. Зараз я подивлюся. Я ее хто. боюсь иногда, если честно, когда она так смеется, мне становится страшно. Став говорит. Стаффорд пишет. Максим, только дыши, ребят, погнали. Все вместе команды. Команда X3, пожалуйста, на X3 валим, пожалуйста, команда на X3, я вас умоляю. На X3 щось гасоніть, їбать. Команда, дайте мені теж акулу. Дайте мені акулу, команда, хто мені подарить акулу, того, блядь, я не знаю, що я зроблю. На X3, дивіться, як умножається. Ёб твою мать, все, пізда нахуй. В мене нема слов. В мене просто нема слов. Ми проігруємо. Піпець. Це просто капець. Ой, блядь. Все чешеться. Все чешеться, блядь. Я в шокі. Все чешеться просто. Команда гасим. Що? Я тебе кричала, Яся, это трава, от которой все чешется, а ты пошла ее жрать. Все, заткнися. Спасибо. Команда. Гасим. Команда гасим, пожалуйста. Гасим. З тобою міражем стають печалі. З тобою я не втомлююся далі йти. Ми що й не можемо нагнуть? Йти. Не зустрічав до тебе схожих мила. Любити просто так мене навчила ти. А хочеш я з тобою Крізь життя, а хочеш мої лагідні уста. я вічно цілуватиму, я стильно цілуватиму. Хоч я й не святий, ти не проста, і хай не то, що спасибо. не доста, я все одно кохатиму. З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатна я на все більше. Знай, не зможу витримати лише звідку, не
вічно цілуватиму, нестемно цілуватиму, хоч я і не святий, і не просто. Так. Светланочка, Раиса и охотница Ириночка, Днепр, Сергей, Наталья, Юлечка, спасибо. Мы заберем Толика, Котеночку, Марию, Илонку, Леночку, Валерию. Ребят, забираем все вместе, пожалею ее. Так, Валерий Перча. перчатку дали? Вау! Валерия, никуда не уходи. Это единственная перчатка у тебя. Валерия, у тебя. 100 приседаний. Ну, это пиздец, ребят. Смысл? Туалет. Что туалет? Давай. Короче, у тебя есть дома шапка? Есть. Короче, одеваешь шапку, уши вот так, да, вот сюда вперед вытаскиваешь. Поняла? Зубы закрашиваешь через одного черным маркером и сидишь до испытания скорости, говоришь, что ты гопота. Ну, гоп. Ну, А в нас гопник. є, чорний цей? Фломастер. Нужно быть гопником. Поняла? На карты сядешь, покажешь, прям на стуле можешь на карты. У нас Второе нема желание. чорного. Ну, дальше. Второе желание будет такие. Мужские трусы порвать. Да, Валерия, на 30-й. Мужские трусы на дверной ручке порвать можешь? Удіти їх. На шнурке. Смотри, привязываешь шнурок к двери, а мужские трусы привязываешь к шнурку на себе, которые на тебе будут одеты. И с разбегу должна порвать. И третье желание. У твоей собаки есть будка? Есть. Залазишь в будку, до испытания скорости лаешь. А я в неї заліз, дура. Ну как-нибудь хоть ногу туда засунь. Четверте. Четвертая смесь, говорю, которая... Да не, обоссаться она что-то уже обоссалась. Так, четвертое желание. Мед дома есть? Є. А перья? А вона є У пару. меня перья есть, я подушку нашла с перьями. О, молодець. Есть? Є. Хорошо. Все заливаешь медом и перьями, кроме волос. У тебя нарощены волосы. Чтобы на лице везде полностью А в было мене тільки перья. пір'я не буде, у мене там 5 чи 6 пір'їн. Ті, що в Да, голові. это не мене. те перья, нафиг это такие перья. Пальто. О, и четвертое еще желание. У тебя пальто есть? Є. Пальто, шапку и сапоги одеваешь и сидишь так с нами оставшиеся батлы. Только шапку вот так, чтобы были уши. Вот как раз вместо черного маркера тебе пальто. Давай. Будка. Будку? Что-то она зависла. А, нет, это я зависла. О, песня еще есть. Знаешь, какая я надела Ой, с кружевами? Опа! Я вспомнила эту песню. Классно. Загадать. Давай, ты должна ни слова не говорить, кроме как гавкать. Поставь камеру, чтобы было все видно, соответственно. А, ребят, запись экрана в телегу скиньте, пожалуйста. Ну, она поместится. Да. Да ты туда поместишь, ты что, идиот, блядь? Я все видел. А принять матч не хочешь? Да, да. Давай, курва. Та тікай. Команда... Команда Собака газ. шоу. Онлайн. Команда, все стучим, 826 человек, погнали. Нажимай. Ты что, я нажала матч? Я не бачу. Еще раз сейчас. Кинула. Нема. Как нема? Ну кинь ты мне. Ні, я не можу. Почему? Переподключись. Сейчас переподключусь к тебе. Який плащ пальто. Ну, де вона? Блять, я не можу й додати.
Фария души. Спасибо, Саночка. Прикинь, там Давай, погнали. інтернет зависає. Блядь. Не достає. Хорошо, одевай тогда пальто и шапку. Сиди целый батл, а я тебе включу песню. Ну, в мене немає оцієї чорної фіні, чим намазати. Не надо, просто шапку, пальто. Садит возле двери и гавкает. Хорошо, не надо. Вот вместо будки возле своей входной двери ставь камеру, садись и гавкай. Открываешь дверь, это будет твоя будка. Давай. Только громко лай, хорошо? Погнали до испытания скорости. Алиса, продолжай. Все стучим. Алиса, громко здесь. Алиса, перемотай на 20 секунд вперед. Гавкаємо. Тап-тап-тап-тап. Чтобы шарить, горло свое рвешь, как будто бы с дежурки попарить. И пучком я в дом тебя принес, когда метель с морозом напрягались. Эй, шарик, я как и ты был на цепи. Шарик, рубал хозяйские харчи. Шарик, и по ночам я видел сны. Все как и ты, все как и ты. Эй, шарик, я как и ты был на цепи. Шарик, рубал хозяйские харчи. Шарик, и по ночам я видел сны. Все как и ты, все как и ты. Давай, хотелось, с цепи тебя спущу. Ведь ты дворняга, вольная порода. У ног моих начнешь тебя хвостом. Благодари, слушай нас свободу. Ну что, Ахмат, ты меня признал. Пускай теперь Алиса, стоп. ржавеет. Ребят, я надеюсь, вы сделали запись экрана. Пожалуйста. Это пиздец просто. Я чуть